Данил, расскажи, с чем обратился? Обратился я с заложенностью носа, болело часто горло, частые ангины, киста, увеличение небного язычка, мешал спать, храпел. Когда была операция? Операция у меня была 5 числа. Спустя 2 недели чувствую себя лучше намного. Как перенес послеоперационный период? Послеоперационный период прошел у меня хорошо, ничто не тревожило, чуть-чуть было больно глотать, но терпимо. В принципе, все нормально. Ты результатом доволен операции? Результатом доволен. Спасибо большое, доктор.